Уверена, что у многих из вас происходили такие ситуации. Вы влюблены, но что-то постоянно мешает признаться в своих чувствах. Герои битвы диет пришли в программу для того, чтобы не только бороться со своим лишним весом, но и приблизить свое личное счастье. Давайте посмотрим, какими ребята появились у меня в гостях неделю назад. Тиждень тому 38 летний киянин Олександр 28-летняя Наталья из Луцка начали бороться с большими килограммами, которые они начали набирать в далеком детстве. Когда мне было 6 лет, чуть не умер от воспаления легких, отец мой первый пришел. И... У меня был удар по правой легкой. За счет вот этого удара прикорневая пневмония, правостороннее воспаление легких напичкали преднизолоном и, соответственно, нарушился обмен веществ. Вот, и меня погнало в шире. При беременности у моей мамы были какие-то определенные проблемы, ее накачали гормональными препаратами. И мама располняла, и я тоже, к сожалению, родилась такой уже крупной девочкой. Всю жизнь была колобком, сколько себя помню. Детинство Александра и Наталки счастливым не назвешь. На улице постоянные жарты однолетков. А вдома непоразумение и байдужість батьким. Зі своїми проблемами Наталка і Олександр завжди лишались на одинці. Ну, с папой отношений нету никаких. Просто папа есть и все. Например, я смотрю, как это все происходит в других семьях, в семьях моих друзей, да. Папа, дочку ходит, лелеет, там старается для нее, чуть ли там мужа для нее не ищет. Ну, мой папа, к сожалению, так к этому не относится. Он просто есть. Все. Очень много боли было, когда сестра умерла. Мама себе позволяла сказать, что лучше бы ты умер, чем Наташа. Получается, что... Э, ну... Сестры нету. Мама тоже вроде бы... Нельзя нормально поговорить. И получается, что так... Саме проблеми з зайвою вагою, як для Наталки, так і для Олександра, стали причиною їх самотності та комплексів навіть у дорослому житті. Через зайву вагу їх покинули і ті, кого вони кохали. Вона була ініціатором розриву. Но я настільки душу душою до цього чоловіку, що дійсно один тяже та Он позвонил мне и сказал, ты знаешь, у меня есть девушка другая. У нас очень с ней близкие отношения. Я хочу тебе об этом сказать. Я так подумала, наверное, я тебя не люблю. Я лежала на кровати, ревела. Ой. Не плакать. Вот так вот. Тривалий час Наталя та Олександр не могли оговтатися від попередніх невдач в особистому житті. І тепер, коли вони знову закохалися, не поспішають розповідати про свої почуття. Рядашком я, Ну я не знаю, я просто літаю. Звісно, я хочу, щоб вона була моя девушка. Я Хочу нею снім'ю, хочу наражати сніг діток. Хочу, как бы, чтобы мне всегда с ней было вот так здорово на душе. Я понимаю, что ее может отталкивать именно наличие избыточной веса. Если бы я похудела, я бы точно ему призналась в своих чувствах. Просто хоть раз в жизни дать волю своим чувствам и все выложить как есть. И не мучиться, и не закрываться в себе, как я обычно это все делаю. Просто сказать и все, и будь что будет, не думая о последствиях. Вони добре пам'ятають попередні невдачі та твердо вирішили для себе своїм коханим у почуттях зізнається тільки тоді, коли сходно. І саме для цього вони розпочали битву дієт. Італіянська. Італіянська дієта. Однією з найвідоміших шанувальниць італійської дієти є акторка Софі Лорен, яка навіть у 78 років вражає чоловіків своїми формами та стрункістю. В італійській дієті використані найбільш популярні у місцевій кухні продукти: помідори, болгарський перець, зелений салат, яловичина, твердий сир і багато різних фруктів. Меню дієти дуже різноманітне і що найголовніше, смачне. А як інакше, найпопулярніша дієта в країні гурманів неодмінно має бути смачною. Меню дієти на сніданок можна вживати відварну телятину з помідорами або фрукти чи горіхи. Продукти не повинні повторюватись. Наприклад, якщо сьогодні ви їли виноград, то завтра його вживати не можна. Цей фрукт слід замінити, наприклад, яблуками. Обід складається з твердого сиру з листям салату або макаронів з твердих сортів пшениці з помідорами. Також можна вживати відварну телятину з овочами. Як і на сніданок, кожного нового дня чергуйте продукти. На вечерю можна їсти фрукти чи горіхи. І знову слід пам'ятати, кожного дня продукти слід чергувати. Порції дієти обмежені. За один прийом їжі можна з'їдати не більше ніж 150 грамів. Зелений чай та негазовану мінеральну воду можна пити в необмеженій кількості. Під забороною алкоголь, цукор та сіль. Дієтологи обіцяють, що за два тижні такої дієти можна втратити до 10 кілограмів. Детальніше про дієту можна дізнатись на нашому сайті. Беру цю, на сердечку, похоже. Японская. Японская. Однією з найефективніших дієт у світі вважається саме японська дієта. Якщо треба терміново повернути себе до хорошої форми, то ось найкращий варіант. І це з успіхом доводить голівудська актриса Ніколь Кідман. Хіба ви колись помічали у неї зайві кілограми? Протягом дієти в організмі людини відбувається кардинальна перебудова обміну речовин. Енергія отримується безпосередньо з жирових відкладень. Раціон японської дієти містить практично всі основні мікроелементи калій, магній, кальцій та залізо. Однак, незважаючи на всі плюси, Ця дієта вважається однією з найжорсткіших, бо будь-яке відхилення від раціону може призвести до стрімкого набору зайвої ваги. Тож слід ретельно слідкувати за раціоном. Меню дієти на сніданок слід вживати тільки чорну каву без цукру. На обід відварене м'ясо курки білої чи телятини та капусту. Кожен новий день чергуйте ці продукти на вечерю: варене яйце та капусту. Порції в дієті не обмежені. Так само, як і вживання негазованої мінеральної води та зеленого чаю, проте категорично забороняється вживати цукор, сіль та алкоголь. Дієтологи обіцяють, що всього за 14 днів дієти можна розпрощатися з 8-10 кілограмами. Впервые в Битве диет мы изменили правила, и помимо традиционной диеты и тренировок, ребята должны будут выполнять еще и психологические упражнения. В чем суть? Расскажет наш эксперт, психолог Дмитрий Карпачев. Дима, здравствуй. Здравствуй. Очень приятно видеть тебя у меня в гостях, ну и конечно вас, ребята. Александр, Наташа, как настроение? Отличное, да. Отлично. Дима, в чем же изменение наших правил? Обычно проблемы с лишним весом носят психосоматический характер. Именно поэтому я принял решение дать им задание, направленное на то, чтобы они, во-первых, приняли себя такими, какими они есть. Мало того, я их объединил в команды для того, чтобы они, вполне возможно, впервые в своей жизни почувствовали поддержку. Ну и, конечно, всем хочется узнать, что же это за задания такие. Давайте посмотрим, как прошла первая неделя битвы диет с самого начала битвы диет оба участника были, мягко кажучи, не в захвате от своего нового рациона харчування. Я лег спать голодным. Само слово диета уже звучит плохо. Моя диета, я считаю, одна из самых жестких, потому что в первые дни я чувствовала некую слабость. Мне казалось, что мне не хватает сил даже для обычных каких-то ежедневных движений дико сложно. А бы ты максимального результата, Наталья даже взяла вид пустку на работе. Я очень надеюсь, что после этих двух недель на диете, на упражнениях я вернусь в Луцк хоть с какими-то хорошими изменениями, стану лучше, красивее. Обидва учасники тренувались із суворим рефері Ігорем Обуховським жодних поблажок. Виснажливі вправи просто збивали з ніг. Та мета, якої так прагнули обидва учасники, була варта усіх цих титанічних зусиль. 16. Тренування просто суперське, очень складне, звісно, але я думаю. суперэффективная. Самое сложное – это отжим пресса. Батарейки просто разряжены, полный упадок сил. Легкое нарушение оптики немножечко заносит, но тренировка мне очень понравилась. Мне хотелось бы, ну, как бы э, довести тело до такого состояния, как у Игоря. А да есть с чем останется, безусловно. И со и Наталья были задоволены. Они действовали как одна команда, и вдвох сделали впевнені крок до своей мети. Да никто из них не ожидал, что справжне выпробования тільки но розпочинается. Итак, мы пришли на эту битву, на этот проект, чтобы похудеть. Но помимо этого у вас существует много комплексов и стеснений. И мы будем с этим бороться. Поэтому к нам присоединяется Дмитрий Карпачев, который будет давать вам задания. И вот первое из них. Откройте конверт и прочитайте, что там. Не забывайте, что теперь вы команда. И все должны делать вместе. Займаться акваэробикой в людном месте напротив Зигадыны. Жесть. Ну, как бы задание, которое выбрали, на первый взгляд не кажется сложным, а с другой стороны как бы показывать свой животик но всю страну тоже не радует перспектива. Нужно раздеться, выйти на ну, бассейн посреди людей, показать свое тело то есть но мне и так много недостатков у которых хотя бы немножечко скрытые одежды а так придется их все показать на людях. Почему именно акваэробика? Психологический аспект этого здания заключается в том, чтобы принять себя. Ведь вот я сейчас на данный момент времени выгляжу так. Я изменюсь, но сейчас я такой. И я не боюсь об этом говорить, мне не стыдно. Усю дорогу до бассейна Ані не находила себе места. сумнево раздирали ее из середины. С одного боку был Сашко, которого она не могла подвести. А с другого – власні комплексы и страхи, что и Ответ пришла уже на месте. Наташа, ты что не в форме? Я не могу пере... раздеться. Чего? Мне стыдно. Я не смогла себя преодолеть, потому что мой стыд выше этого. Стыд гораздо сильнее. Для меня большая проблема раздеться. Конечно, мне было обидно, потому что я в очередной раз почувствовала себя не такой, как все. Неполноценной. Дівчина здалася без бою. У розпачі вона спостерігала за тим, як Сашко під чітким керівництвом тренера відпрацьовував усі вправи самостійно. Чесно кажучи, я не жадав, що в воді можна так устати за такий короткий проміжок времени. Для мене вода асоціюється з отдихом. Тут реально я ощутив, що я нагрузився. Тяжело. Але тренування подобається. Вы одна команда, я думаю, вы знаете, что если в команде один человек подводит, то страдает вся команда. Поэтому, из-за того, что Наташа не присоединилась к этому заданию, я вручаю вам конверт с наказанием, на которое мы сейчас поедем. О, подонаты три сотни сходинок. Была жена не Наташу окунуть <соценно> в целях производственной необходимости. Ну и наказание. Преодолеть 300 ступенек. Я хотел, чтобы они поняли, от их действий зависят другие люди. Наталья, ты в команде в первую очередь не сколько с Сашей, сколько с тем молодым человеком, с которым хочешь быть. Когда вы станете семьей, вы будете одной командой, и ты должна понимать, что иногда для выигрыша всей команды тебе нужно переступить через себя. Очень часто мы об этом забываем. И без того выснаженный Сашко ледь пересувал ногами. Тренажерный зал, бассейн, а теперь еще и покарание. Было тяжело. Как-то ноги не очень слушаются и ну, ощущается упадок сил. Когда я увидела это количество ступенек, я была, честно говоря, в шоке. И еще я думала о том, что думает в этот момент с Александр <laughs> про меня. Саше было тоже довольно тяжело. Мне было его очень жалко и очень стыдно за то, что из-за меня ему пришлось через это пройти. Сходинки здавалися нескінченними. Та нарешті завдання було виконане. Вони вдвох ледь стояли на ногах. Тоди, дивлячись в очи напарнику, Наталья винувато молчала и дала себе слово. В следующее задание я приложу все усилия, чтобы сделать его на высшем уровне, чтобы никого больше не